Мы влюбляемся в сонный голос, ямочку под губой, надбровный шрамик, теплые ладони, робкие взгляды, жесты. В тех, с кем можно всю ночь говорить, как самим собой. Но никак. Слышишь, никак не в холодное совершенство. Мы влюбляемся в хохот, веснушчатый милый нос, в глаза блестящие от счастья цвета морских закатов. Заспанное лицо на соседней подушке, запах волос. Но никак. Не в красивые безразличные суррогаты. Красота — это совсем не про внешнюю оболочку. Не про дорогие шмотки, укладки, мышцы, размеры бюста. Это сердце, способное полюбить ямочки на румяных щечках. Это быть собой. Что сродни искусству. Красота — это искренность и отсутствие всякой лжи. Это привычка прикусывать губы в блике лучей на коже. Мы влюбляемся не в тех, с кем могли бы счастливо жить. Мы влюбляемся в тех, без кого жить не можем. Красота — это голос, поющий тебе колыбельную в телефоны провода, повторяющий тихое и родное. Все будет хорошо. Это глаза, способные любить через года. Это руки, которые обнимают, когда ты опустошен. Мы влюбляемся в мелочи, которые, впрочем, решают все. В испачканные мороженым уголки смеющегося рта, в родинку у волос, словно Боженька поцеловал висок. Это и есть настоящая, неподдельная красота.